Да, ёпта. Кто тебя просил косячить? Кто виноват? Тоже сидел, ну, блядь, А зачем ты побежал тогда? я к ним пошел, блядь, обратно нахуй. Не матерись, хватит материться. Ну что не снимать? Пускай снимает. Подвиги твои. Присаживайся в патрульный автомобиль. Присаживайся. Если тебя спустишься в патрульный автомобиль, сразу снимут. Все прекрасно будет. Давай. Садись на скамейку нормально, как нормальный человек. Садись, молодой человек. Давай, садись на скамейку. Садись. Ну что ты делаешь? Да я не могу. Так а что не можешь? Потому что сопротивление оказывает. Не матерись! Не матерись! Садись на скамейку. Что остается? Не выскочи. Там сидят. Где? А? От машины-то? Я иду туда. Давай, идем. Машина. Изменила машину. Кирюша, ты садись, тебе меньше будет проблем, если ты сядешь. Там все объяснишь, как получилось так. Ты здесь ничего не скажешь. Тут тебя кто будет Ты так слушать? уже много наговорил. Ты и так сейчас себе уже проблемы. Сяди спокойно, по-человечески. Лучше сяди, Киря. Хотел бы нормально в машине, стоял бы. Ну сразу-то нельзя так было сделать, что ли? Да под... Убирай, давай ногу сними. Неужели это случилось? Так что делать? Бегай еще-то, надо. Да все, еду, да будем закуривать, надо хозяина здания искать. Открывать. Ай! А этот велосипед чей-то еще, да? Да. Они вот по углу забрались. Ползай, пока можно. Целая самочка. Самочка, смотри. Глаша, тебя увидит, блядь, похитим из дома. О, прям сейчас можно сказать, я тебя поставлю нахуй. Зато и походу в это. Ну, уже поехали. Нет 18. Потому что судила тебя не пустят. Посмотри его. Да вот, кто мне успевает так? Все равно сверху.